Добрый вечер всем хорошим людям. Друзья, сегодня будет выпуск посвящен Беларусь, Россия, Украина. Лукашенко признался, что скоро будет хуже. Игорь Макар сделал анонс, что через 3 дня будет видео признания одного человека. А Соловьев считает, сколько уже добровольцев приехало на Донбасс воевать с Украиной. Вот об этом мы поговорим. Поехали. Добрый вечер всем хорошим людям. Друзья, сегодня, надеюсь, получится интересный выпуск. И кто-то даже, возможно, подпишется на канал, поймет, что мы на одной волне. Друзья, о чем я сегодня хочу поговорить. По последнему видео с Вячеславом огромное спасибо за такое количество комментариев положительных. Мы со Славой встретились, у него все хорошо, он теперь переехал. И надеюсь, скоро у него будет возможность спокойно работать, сделает свой YouTube канал и будет вас радовать своими взглядами и своими мыслями. Сегодня я вас немножко расстрою, потому что будет 30 секунд усатого героя, в кавычках, который фашистствует в Республике Беларусь. Он сегодня сказал такие вещи. Он назначил нового министра, который будет отвечать за информационную политику. Этот человек работал в телерадиокомпании «Мир», которая напрямую принадлежит правительству Российской Федерации. И, значит, повестка дня и пропаганды будет усиленно меняться и будет получать полную поддержку диктатора Путина. Я покажу пару секунд, как он его представлял, потому что там есть две интересные фразы, с которых я и хочу начать видео. Идет информационная война. Боюсь, что дальше хуже будет в плане информационного противостояния. И, конечно, каждого человека сейчас, который будет заниматься, буду говорить, противодействием, их немного, но подбираем уже, выкристаллизовывая из общества, из, наверное, 1000 человек одного. То есть, мне тут две ключевые фразы. Дальше будет только хуже. Это значит, компроматов слито очень много, как из внутри самой структуры силовиков, так, я думаю, всякими спецслужбами будет подливаться и сбрасываться. И он понимает, что дальше будет только хуже. Потому что он же вроде уже все построил концлагерь, должно быть все хорошо, все должны отдавать честь и бегать, а оказывается, дальше будет все хуже. Но мне здесь смешно, что все нормальные люди с госпропаганды ушли, с телевидения работать, и у них настолько все тяжело, что они не знают, где брать медийных личностей и где набрать этих пропагандистов. Вот. Все очень сложно. И они выбирают из 1000 там хоть кого-то, хоть как-то найти, чтобы его знали. Все очень у них тяжело с кадрами, потому что так врать и ненавидеть свой народ могут единицы. И одна из таких, по принципу, почему в России все плохо, Украина виновата, в Беларуси была девушка, которая начинала свою карьеру следующим образом. Она была мать 3 детей, жена офицера, жена ОМОНовца. А есть очень прикольная подборка, когда сегодня она в интервью жительница условно Гродно, завтра она в интервью там жительница такого-то города, послезавтра она там предпринимательница, и такая солянка. То есть она бегала, потому что людей, которые поддерживал диктатора, как-то на телевидении не хотели приходить. И вот она свое добегала и теперь стала звездой телевидения. У нее своя пропагандистская авторская программа. Но вы же знаете, если внутри страны у диктатора все плохо, кто виноват? Смотрим. Вы давно были в Украине? Извините, но это не процветающая страна, а загибающаяся от нищеты.
И пока Зеленский сидит в роскошном кабинете, снимая стримчики, а это, похоже, одна из основных функций президента Украины, народ лазит по мусоркам, помойкам в поисках еды. Вот поэтому я за сильную центральную власть. Если хотите, за диктатуру, а не за этот кукольный театр, где кто первый схватил поводок, тот и танцует типа президента. Лучше диктатура, чем продажная марионеточная демократия. Ну, то есть, все с этой девушкой понятно, ее внесли на сайт «Миротворец». Понятно, ей от этого ни холодно, ни жарко, но я думаю, что этот сайт «Миротворец» и повлияет, что и в Европу нельзя будет выехать. Но, в принципе, никто из пропагандистов уже не выездной, они даже по улицам родного города ходят уже с телохранителями, потому что люди их ненавидят. Но зато белорусы понимают, как врет российская пропаганда, потому что уже это примеряют на себе, и оказывается, есть белорусская пропаганда. Дальше я хотел бы поговорить. Много вызвало, скажем, разговоров мое позапрошлое видео, где я обсуждал фильм «Манкурты» и какой я оттуда вывод вынес. Вчера сделал обращение Игорь Макар. Я не буду вам целиком показывать, потому что я с ним переписываюсь, несмотря на то, что где-то наши взгляды очень сильно расходятся. Это для фанатов Игоря Макара. Я ему сказал, я вообще не разделяю такую подачу информации, потому что, ну как можно обращаться к Лукашенку, к диктатору, взывать его к совести и потом заканчивать видео. Ну, в общем, начало мне не понравилось, вот, но мне понравился завершение, основной посыл его обращения. Я вам его сейчас покажу. Ну, давайте я покажу. Но вы не учли тот факт, что я оказался немного умнее. И попросил Вячеслава заранее на камеру дать свое признание, которое скоро увидит все мировое сообщество. Уверен, оно вас не обрадует. Я заставлю вас вздрагивать всегда, когда вы будете слышать мою фамилию. Для вас она будет всегда ассоциироваться с фамилией Павла Шеремета и генерала Юрия Захаренко. То есть там в предисловии смысл сводился к тому, что сидят ребята из спецслужб, их пытают, и один из этих людей, которого пытают, имеют отношение или знания про убийство. И он успел перед тем, как его арестовали, записать Игорю Макару какое-то признание. Я думаю, если это признание в убийствах людей, то и его знание об этом, то это, возможно, какой-то будет элемент давления, чтобы этих людей вытащить из тюрьмы через международное давление. Я не знаю, что будет. Ну, дня через 3 будет, я уверен, какая-то, наверное, бомба. Дальше, теперь перейдем к нашей родной Украине. Все уже, наверное, весь интернет и все видео видят, как раздувают и пичкают информацией, что эшелоны едут. Сначала госпропаганда говорила, не обращайте внимания, это все едут на учения. Ну, такое количество, какое нагоняют, и такой спецтехники, которые нагоняют, где уже видно все виды вооружения и полностью по всему периметру Украину окружают, то это страшно на самом деле. И пропаганда начинает уже обсуждать следующее. Последние 2 дня очень активно Геббельс ТВ имени Соловьева уже рассказывают: добровольцы, убийства, мирные жители убегают из города. Уже одну ночь они пытались 2 дня назад за ночь разогнать через телеграммы, что Украина пошла в наступление, все, сотни там тысяч беженцев из Донецка и Луганска. Потом утром остыли,
Но сейчас смотрите, как они подготавливают российского зрителя. Скажи мне, добровольцы опять поехали? То есть при Очень чувстве вот много, этого обострения потянулись ребята? слушай, очень много обращений на самом деле. И от ребят, и уже не только от ребят, а есть даже от депутатов Государственной Думы, которые говорят, ну вот просто сразу рассчитывай, мы будем там. Знаете, тут самое цинично. Депутат Государственной Думы, уже депутаты поедут воевать на Донбасс. Мгм. Тот случай, когда депутаты Российской Государственной Думы приедут на войну, в окопы. И вот эти фразы добровольцы, я думал, что уже пропаганда этого не будет использовать в этих рассказах своих и сказках для своего зрителя. Нет, они опять задвигают тему добровольцев. И в принципе, вот уже на трассе я вам сейчас покажу, оказывается, как уже выглядят эти добровольцы. Они уже мимо учений едут, смотрите. Номера у всех заклеены. Куда едут? Наверное, на Москву. Заклеенными номерами. Российской армии. Документы не заклеили номера. Российская армия, а в итоге, оказывается, это добровольцы. Купили в военторге хорошие пушки, хорошие машины, заклеили номера, но, правда, он тут ошибся, что они едут на Москву, хотя было бы, наверное, лучше. И едут все в Украину. Вот такие у них добровольцы. Знаете, еще самое больше мне нравится весь цинизм Маргариты Симонян. Вот как вы ее увидите, я даже не против, если вы напишите все, что вы про нее думаете, потому что я у себя в Телеграме просто ставлю очень жесткие знаки, чтобы не писать все, что я думаю по ее речам. Но вы послушайте, а я сейчас прокомментирую. Друзья, здесь идет вставка, потому что предыдущее видео пришлось перезаливать. НТВ заблокировала, где я показал, как Симонян рассказывает о том, что она жалеет, что, возможно, мало войск пришло. И вообще надо срочно присоединять Донбасс и делать его российским. Потому что все, кто хотели, уехали в Украину, и уехали еще дальше. Это она рассказывает на НТВ. Поэтому, сори, пришлось вырезать. Тут самое страшное слышать, а кто не хотел, уехал в Киев, уехали в Европу. То есть люди для них абсолютно все равно, им территории надо. Пришли, те, кто захватывают, им дают мародерствовать, они разграбляют территорию, им нужна выжженная земля. И вот этот весь русский мир, это просто, когда он приходит на соседние территории, это катастрофа, потому что это ужас на этих территориях начинается. И вот самые первые бандформирования, которым дали разграбить Донбасс, это были казаки, которые а-ля за царя, а сами сделали просто катастрофу, а потом тихонько исчезли, разграбив регион. Ну, в принципе, вот как они выглядят, сейчас я вам покажу. А кто против президента, сорву погоны лично. Не дай бог, кто вякнет против президента Путина. Это не казачество. Казаки всегда были за веру царя и отечества. Сегодня царь у нас Путин. И он единственный, который остался и спасет Россию. А мы должны рядом. Знаете, посмотрев на это, ну ты понимаешь, что 21 век должен 19-й победить. Ну невозможно же такое. Ну это же просто идиотизм какой-то. У них до сих пор царя отечества, только теперь царь это Путин. Паху одел, на гайку взял. Жесть.
Еще мне попался на глаза ролик губернатора Нового Хабаровского края, место посаженного по беспределу Фургала. Смотрите, какие он мысли в массы несет. Единственное, что мне бы хотелось, чтобы мы дали нашим полицейским такие же права для наведения порядка в государстве. Убивать на поражение подозреваемых прямо на улице. Вы слышали эту катастрофу в концлагере? Это же просто убивать без предупреждения на улицу, если только силовик представил, что ты в чем-то виноват. Ты просто подозреваемый. То есть ты не виноват. Он себе в голову вбил, что ты сделал что-то плохое, а вдруг ты на митинг вышел и поднял плакат «Путин вор». Ну все, ты подозреваемый в разжигании и клеветничестве на своего президента, и все, тебя надо стрелять на месте, зачем тебя судить? Ты же уже подозреваемый, это достаточно, чтобы убить в России. Знаете, очень есть хорошее видео «Россия – это Европа или нет?» и что думают сами люди. Вот хочу вам показать. А в чем разница между нами и Европой? Там люди развиваются или как? В принципе, то есть у нас бандитское государство, у них правовое, вот и вся разница. У нас законы не работают, у нас право сильных, а в Европе работают законы, вот и вся разница. Россия самодостаточная, у нее другой путь развития. Нам как-то их эти ценности нафиг нужны. У нас есть свои. Там падает уровень жизни, там гомосексуалисты, ну и вы сами прекрасно знаете все остальное. Если слово «Европа» стало иметь, как сейчас принято говорить, негативную коннотацию, Европа – это плохо, Европа – это источник зла для России. Мы в Великую Отечественную войну воевали против объединенной Европы, как нам пытаются сучить пропагандисты исторические. То как же я себя признаю европейцем-то, если Европа – это зло концентрированное? Я тогда, конечно, не европеец. Но это просто эффект пропаганды. Он изменится вектор пропаганды, изменится и своя самоидентификация. Ну, я часто бывал в Европе, общался с людьми. В общем, дружелюбные люди. А откуда тогда берется вся эта воинственность? А вы телевизор не смотрите, и тогда никакой воинственности не будет. Не Европа и не Азия. У нас странная система, если честно. У нас вроде бы жестокая диктатура, но при всем при том вседозволенность во всех слоях общества. К Азии ближе. Правление выглядит со стороны точно так же. Есть один человек, которого слушаются все, который решает все. И основываясь на своих, наверное, больше, может быть, личных желаниях, нежели интересах других людей. А я думаю, что ближе к азиатскому авторитаризму и европейские ценности попраны в нашей стране. Думаю, так. А как вы считаете, когда мы достигнем уровня Европы? Сложный вопрос, на самом деле, не раньше, чем через несколько десятков лет, это точно. А что нам мешает? Наверное, правительство. А что оно не так делает? Кладет себе много денег в карман вместо того, чтобы финансировать различные отрасли страны. Например, медицина, здравоохранение. Очень мало денег выделяется на финансирование больниц, на образование. Урезают с каждым годом бюджет. Если бы они этого не делали, мы были бы более развитыми в этом плане, мне кажется. Россия слишком отстала для того, чтобы быть сейчас членом Евросоюза, слишком агрессивна с точки зрения Евросоюза. Для этого должно в России очень много измениться. А тем не менее, друзья, Путин, который говорил, что нельзя, что больше 2 сроков был президент, потому что у него от власти поедет крыша, сегодня подписал закон, согласно которому он может баллотироваться и еще на 2 срока. Чтобы у него было 6 плюс 1 Медведев 7. И все страны, которые окружают Россию, сходили с ума. И потом, когда он отправится на небеса, объявили в своих странах национальный праздник. День освобождения России от Путина. Если мы с вами на одной волне, друзья, подписывайтесь.
хороших людей больше. Слава Украине, живи Беларусь, алга Казахстан и Россия без Путина. Пока.